Это кто, интересно? Привет, как тебя зовут? Привет. Меня Ветер. Понятно, а меня зовут Молния. Понятно, приятно познакомиться. Ты не должна... Пойдем прогуляемся. Я за. Я тоже, пошли. Догоняй. Догоняй. Догоняю. Вау, смотри, какой тут овраг. Ой, какой овраг. Чудный. Ага. А давай спустимся. Я за. Ой, ты валяться? Я присоединяюсь. Догоняй. Что? Догоню. Не догонишь. Догоню. Вау, смотри, какой барьер. Я тоже умею. Ух ты. Классно тут. Ага. Смотри, какая там поляна. Я побежала туда. Я тебя догоню. Ой, я перевернулась. Ты перевернулся? Да. Побежали. Побежали. Ой. Я, кажется, подвернула лодыжку. Что? Аккуратнее в следующий раз. Мне очень больно. Давай я тебя попробую поднять.